и кота. Что здесь происходит? О, нет. Я никогда не смогу сомкнуть глаз, пока буду слушать это сумасшедшее икание. Сейчас 3 часа ночи. Нормальные люди вообще-то пытаются уснуть. О, Вуди, это наше семейное проклятие хикапуков. Нет! Ух, чуть не разбился мой приз за лучшие шведские фрикадельки. Ух. Моя бабушка говорит, единственное средство — это стоять на голове и выпить стакан воды. Дай мне поспать, я так хочу уснуть. А теперь давай обуем тебя в эти ботинки. Отлично получилось. Теперь мы оба сможем поспать. Поверь мне. Ну ладно, я верю. О, нет! Прекрати дергаться и пей воду. Вот. Кер. Слезь с меня. Подожди-ка. Тетушка Кло избавлялась от кота, когда задерживала дыхание. Эй, Воля, дружище, я знаю, как остановить твоих хикапуков. Нет уж, Вуди, твои методы очень опасные. Я лучше излечусь сам. Брось, ты даже таракана не сможешь вылечить. Задержи дыхание, не дыши. Моя тетушка Кло всегда использовала этот метод. Все в порядке, Воля, тебе надо задержать дыхание. Эй, Воля, скажи, который сейчас час? Сейчас без 15. Скунс! Возьми еще это и не дыши. Возьми это, Воля, держи его. Я уверяю тебя, ты не захочешь дышать этой дрянью. Ну как, Воля, сработало? Я уничтожил проклятие хикапуков. Опять это? Отстань от меня, дятел! Ты мое проклятие! Ты хуже, чем любые хикапуки! Хорошо, прекрасно. Мои старания даже никто не оценил. Когда же это закончится? Ужасно. Ужасно. Понятно. Он хочет испугать сам себя. Ну тогда я как раз то, что нужно для лечения. Это бесполезно. Мой дорогой приз, хорошо ты у меня уцелел. Без тебя моя жизнь была бы еще хуже. Испуг ему не помогает. Задержка дыхания не помогает. Пить воду, стоя на голове, тоже не помогает. Подожди-ка, эти хикапуки такие сильные. Может, я применю все 3 метода сразу, а? Вот Экер, нет! Это единственное, что мне осталось! Уже рассвет, Поли, а мы не спали ни минутки. Я разобью, если ты не перестанешь икать. Испуг есть.
Задержка дыхания есть? Надувная лодка, просто добавить воды. Отлично! Питье воды сделано. Отлично, все готово. Привет! Я из книги мировых рекордов, и я слышал, что здесь кто-то сумел справиться с болезнью хикапуков. Да, это он. Но если он и есть настоящий рекордсмен, то я бы хотел вручить приз с чеком на $1 000 000. $1 000 000. Да, конечно. На нем было суперсильное проклятие хикапуков, но я его помощник, и мне полагается часть этих денег. Ты ничего не получишь, дятел. Я установил этот мировой рекорд хикапуков вот так. Все понятно. Лучше я пойду послежу за парнем на другой улице, который может свистеть пальцами на ногах. Подождите, пожалуйста, не уходите. Стойте! Я могу сделать это. Просто подождите минутку, подождите. По крайней мере, я наконец смогу уснуть. Наконец-то! Сон!